хадисе сказано: «Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту». Поэтому, если кто-то из вас чихнет, пусть воздаст хвалу Аллаху. Что делать чихнувшему? Первое – прикрыть лицо ладонями. Если кто-либо из вас чихает, то пусть прикроет свое лицо ладонями, чтобы приглушить звук. Второе – произнести дуа. Если кто-либо из вас чихнет, то пусть скажет «Альхамдулиллахи раббиль алямин» – хвала Аллаху, Господу миров. Третье – ответить на «Ярхамикаллах». А он пусть им ответит «Яхдикумуллах ва юслиху балякум» – да поведет вас Аллах прямым путем и приведет в порядок ваши дела. А он пусть им ответит «Яхфирулляху ляна валякум»